Здравствуйте все! Добро пожаловать на канал Магия Песка. Мои дорогие зрители, с вами, как всегда, ваша Ольга. Всех вас сердечно благодарю за то, что вы со мной зашли на мой канал, смотрите это видео, за вашу невероятную теплую поддержку в комментариях, лайками, за вашу помощь, мои хорошие. Земной вам поклон! Сегодня у нас будет отсыпочка на такую тему. Кого вы очаровали? Кто вами очарован? Загадайте, пожалуйста, на себя. Давайте посмотрим, давайте узнаем. Я прошу высшие силы дать мне возможность ответить на все ваши вопросы и послать для вас только самую важную, нужную и полезную информацию. Ничего так, хорошая отсыпка. Моя милая, отсыпка у нас общая, поэтому не забывайте. Чужого не берите, но и свое, пожалуйста, не пропускайте. Хочу начать вот с этого джентльмена, рыцаря, как его назвать, человек, у которого есть личный транспорт, автомобиль либо мотоцикл, а может быть даже велосипед либо скутер. Да, в наших реалиях все что угодно может быть. Даже моноколесо тоже сюда сойдет. Человек, который вас очень плохо знает, но человек, с которым вы совсем недавно вот как-то то ли познакомились, то ли общались в одной компании. Человек просто обалдел от вас, от вашей красоты, от вашего ума, от вашего шарма. Вы такая ему показались невероятная, волшебная, я бы даже сказала, сказочная. Таких женщин он отродясь не видел, и просто, знаете, как его по голове прихлопнуло. Он не мог с собой совладать, ему очень хотелось с вами заговорить, ему очень хотелось с вами разнакомиться, не знаю, обменяться телефонами, узнать вас получше, просто послушать ваш голос. Но не смог, он просто не смог. Он вот стоял, вот так хлюпал глазами, блям-блям-блям, смотрел на вас, у него там перебои с дыханием были, кровь ударила куда надо и куда не надо, везде, значит, ударила. Ой, такое с ним произошло. Он потом долго в себя приходил, и теперь он постоянно о вас думает, постоянно о вас вспоминает. Но если вы в одной компании время проводили, поверьте, он вас найдет. Вот прям искать будет, всех, не знаю, на коленях умолять будет, рассказать, кто вы, где вы, контакты, вот что угодно. Но он вас точно найдет. Прям произвели такое впечатление. Вот с мужчиной с этим это впервые, да, либо с парнем. Впервые, понимаете, вот с первого взгляда и вот такой вернячок получился. Вот он понять не может, что это, как это возможно. Как это возможно? Девушка обычная, да, либо обычная женщина, руки, ноги, голова. Ну, такая волна, прям, знаете, обволакивающая, ваша энергетика. Боже, какая она вкусная, какая она сладкая. Мужчина вот просто под впечатлением ходит и улыбается. Думает о вас и улыбается. А те, кто его знают, думают, что он дурачок. С ума сошел, да, что-то с ним такое произошло, сошел с ума, ходит теперь и улыбается. А он о вас думает, он вас вспоминает, и прям он чувствует это тепло, эту светлую энергетику чувствует. Слушайте, но он вас искать и будет, и ищет, и я так понимаю, что найдет, обязательно найдет. Прям впечатлился человек вами. И ему не важно, женат ли он, либо свободен. Не важно, вы там замужем, либо свободны. Вот все, вот хочу ее еще увидеть, хочу больше о ней узнать. Прям, ну, вот как острая необходимость, как подсел на вас, да, как залип на вас. Ну да, произвели впечатление. Ой, какое впечатление. Давайте я сразу еще и на оракуле посмотрю. Вообще что-то будет, стоит ли вам думать об этом человеке, стоит ли там, может, шанс давать, стоит ли общаться с этим человеком. Просто смотрите, какой прям под знаком льва, господи, тройку на двойку хочет поменять. Видите, тройка за спиной, ну вот где-то с кем-то вы были вместе, да, компания, либо вы с кем-то были, а он там рядышком где-то оказался.
Вот говорит тройка, вроде как тройка между вами произошла, но хочет поменять на двойку. Сейчас посмотрим, что за парнишка, что за мужчина. Что за мужчина? Хороший, солнечный. Ух ты, боже мой, какой. Хороший мужчина, на самом деле хороший парень. Светлый, позитивный, талантливый, яркий, немножко самовлюбленный. Есть такой, знаете, налет эгоистичности. Но такой человек, знаете, сильный. Человек, у которого очень светлая судьба. Человек, который в жизни очень многого может добиться. И человек семейно ориентированный. Либо для человека, для этого мужчины, семья – это самое главное и ценное в жизни. Вот такой человек. Слушайте, как вам повезло. Тьфу-тьфу-тьфу, дай Боже. Так, теперь давайте посмотрим, что получится. Получится ли что с этим человеком. Ой. Так. Так. Такое хорошее начало и фу-фу-фу. Ну, похоже, есть там лисичка, которая на его глаз положила. Ах, девочки. Ну, смотрите, мужчина, конечно, герой, классный. С ним семья может получиться, и мужчина что надо. Но есть какие-то проблемы, сложности, ну, потому что горы вышли. И в данный период времени эти горы, они могут очень значительно усложнить все, либо помешать даже, либо отложить на какое-то время. Есть какая-то лиса, которой он тоже очень нужен, причем нужен позарез. То есть, может быть, да, действительно у него есть женщина, может быть, какая-то женщина на него глаз положила. Ну, тут какое-то время уйдет, и путь к счастью, к этому дереву, он немножко такой, видите, витиеватый. Да, не просто, не прямо, не быстро. Какое-то время должно пройти. Но мужчина хороший, прям мне понравился. Еще одну карту вытащу, просто посмотрю вам подсказочку, как вам с этим мужчиной себя вести. Ну или что, да? Что карты покажут. Не, ну карты говорят, общайся. Общайся. Я так понимаю, что формат общения между вами возможен только лишь вот телефон, мессенджеры, да, переписка. И карты говорят, общайся. Не отказывайся от него, общайся. Это интересный мужчина. Вообще, кстати, тоже показывает, что новый мужчина. Может быть, такого характера, такого типажа еще не было в вашей жизни. Общайся, общайся. А дальше время покажет. Да, там как-то есть проблемки. Но вы не пугайтесь, просто может быть время, да, должно прийти время. Всему свое время, правильно говорят? Да, правильно. Так, еще кого вы очаровали? Здесь два человека, кого вы очаровали. Они то ли друзья, то ли они пара, то ли они родственники. Люди, которые по возрасту или по статусу выше, чем вы. Да, старше, либо выше, чем вы. Вы им очень понравились. И вот они вас прям так рассмотрели внимательно, обсудили вас, обязательно обсудили между собой. И пришли вдвоем к такому выводу, что вы потрясающая женщина, вам можно доверять, вы очень славная, вы хорошо образованный, вы порядочный, да, глубоко порядочный человек. Прям вы очень им понравились. Очень-очень понравились. Девушки, если у вас есть парень, и вы ездили знакомиться там, с родителями, либо с его друзьями, может быть, со старшим братом, с его женой, там, либо старшая сестра с мужем, вы очень понравились. Очень-очень понравились. Но люди этого не показали. Скорее всего, вели себя сдержанно. Я бы даже сказала так, прохладненько. Да? Не показывали. Но, тем не менее, произвели потрясающее впечатление. Вот идеальная, да, вы идеальная. Может быть, люди такие сдержанные, холодные. Ну, а если это была первая встреча, то они, скорее всего, растерялись и такие,
были максимально сдержанными, ну вы очень понравились. Если вы проходили собеседование и собеседовали вас двое, мужчина, например, и женщина, либо двое мужчин и две женщины, тоже вы очень хорошо подошли, понравились, произвели впечатление. Но в любом случае вы еще об этом узнаете, вы еще это почувствуете, вы еще поймете. Потому что вижу, что с этими людьми вы еще не раз встретитесь, не раз увидитесь. И вот эта ледяная корочка, которая вот с первой встречи образовалась, она вся растает, и следа не останется. Потому что, да, вы понравились. Так, еще вы произвели впечатление на кого-то маленького. Ну, это могут быть дети, это могут быть подростки, и это могут быть те, кто вот гораздо моложе, чем вы. Да, вы ведь все разные, да, каждый вот в своей возрастной категории. Кто-то гораздо моложе, чем вы, и вы очень понравились. Вы для этих людей как такая, знаете, добрая фея, что ли. Добрая фея. Маленький человек, маленькие люди. Ну нет, почему-то мне все-таки идет, что это дети. Дети, вы детям очень интересные. Дети. Ну, дети, они ведь чувствительные, да, они чувствуют, кто хороший, кто плохой. Неосознанно, но чувствуют. Вот, это тоже, кстати, очень хорошая характеристика ваша. Детям понравились. Так, еще один очарованный товарищ вами. Но этот товарищ, он, мне кажется, хорошо вас знает, а вы хорошо знаете его. Если вы в паре, если вы в браке, вот сколько бы вы лет вместе не были, месяцев, лет, ваш партнер вами действительно очарован. Очарован, как вот с первой встречи вы очаровали, так это очарование, оно не только не развеивается, оно только усиливается, уплотняется. Вроде как бы много там времени вместе, хорошо вас человек изучил, а все равно каждый день все по-новому. Все по-новому. Причем здесь очарование больше идет не от внешних данных, не от внешней красоты вашей, а скорее от ваших поступков, от вашего ума, от ваших способностей, ваших талантов. То есть, да, человек говорит: боже, ну мы столько лет вместе живем, и вот каждый раз я в шоке, да, от того, какая умная у меня женщина, либо какая смелая, какая активная, какая предприимчивая, да, какая талантливая. Опять же, почему-то мне кажется, что он вам этого не говорит, но я имею в виду ваш партнер, но это можно прочитать в его глазах. Либо если вам удастся послушать его разговор, например, с другом, либо с кем-то там знакомым, вы очень удивитесь, насколько он вами очарован и каждый раз очаровывается. Есть такое, есть. Ну, не говорит вам, да, чтобы вы, наверное, не зазнались, но ценит, очень вас ценит и просто вот в восторге от того, что вы его выбрали, и вы его женщина, и каждый раз вы новая, необычная, умеете удивить. Вот, это самое главное, умеете удивить. Так, здесь на работе какой-то момент, что-то вы такое недавно сделали, либо с какой-то задачей справились, и ваш начальник, начальница, ну вот просто, знаете, вот прозрел человек, сказал: ни хрена себе, да? И кто бы мог подумать, какой у меня бриллиант в штате состоит. Что-то вы такое сделали легко, играюще, что ваш начальник либо начальница просто вот прям подпрыгнул на месте на своем там директорском кресле. От вас этого не ждали, понимаете? Не ждали. Вообще ждали, что вы не справитесь. Там, может быть, даже какой-то там обходной, не обходной, а скорее запасной путь готовили, да, что же делать, предпринимать, потому что невыполнимая задача. А вы такая, тын-тын, рукава закатили, быстро все поделали, все таки: как она могла это сделать, как у нее это получилось. Да, смотрите, почему не похвалили, еще похвалят, это первый момент. Второй момент, вот растерялись люди. Вот правда, не ждали, что вы сможете, не ждали, что вы справитесь. Не ждали, что вы такой результативный человек. Вот поэтому и не похвалили. Поэтому вот такой ступор произошел. Да, умеете, вы умеете.
Мне нравится ваша отсыпка. Вы вообще очень очаровательная женщина, женщины, девушки, кто зашел на мою отсыпку. Здесь нет лишних, да, здесь все очаровашки. Неважно, какая вы, неважно, сколько вам лет, неважно, вы в паре, вы в браке, либо вы сама по себе независимая. Неважно, вы очень очаровательна. У вас такой безумный шарм, у вас такая харизма, и вообще вы очень крутая. Крутая и талантливая. Чего вам не хватает? Ну, наверное, уверенности в себе. Ну, вы меня извините, смотрите, люди просто вот в обморок от вас падают, настолько вы очаровательны. Но вы почему-то себя рисуете совершенно другой. Ну, такой, знаете, вот средний, посредственный и немножечко такой, знаете, вот голова потуплена вниз. Неправильное отношение к себе, неправильное. Не бойтесь осуждений, не бойтесь чужого мнения. Живите так, как вам нравится. Вот в этом особый ваш изюм заключается. И да, сколько бы вам лет не было, все равно вы будете самой очаровательной и самой замечательной из всех. Мои хорошие, на этом все. Спасибо вам за внимание. Берегите себя. Всем пока-пока.